автор, она поэт и автор песен своих. Надев очки, пеку ладушки и привыкаю к роли бабушки. Молодец. Вот и побежали первые минутки. Утро, день, ночь, вечер. Это, детка, сутки. Синий, желтый, красный. Это крошка, краски. Ручки, ножки, глазки. Это, милый, счастье. Ну и, в общем, Новый год только что мы встретили. Каждый раз все одно и то же. В декабре одного провожаю, и тотчас же, гораздо моложе, в январе другого встречаю. Всякий раз от них ожидаю в перспективе прекрасных мгновений, и как мантры себе повторяю, с этим будет лучше, чем с теми. Но от встреч лишь гора посуды, и болит голова на утро. Эти бешеные амплитуды скрыть не в силах французская пудра. И становится все яснее неприятная закономерность. С каждым разом они все быстрее проявляют свою неверность. Убегают, спешат куда-то. А ведь я никого не забыла. На всех фотках проставлены даты. Страшно вспомнить, сколько их было. Их мелькание, чем тут хвастаться, превратилось уже в систему. А последний, вот этот, 16-й, пролетел, даже не разглядела. Не ропщу, пусть мелькают и дальше, карусель свою ускоряя. Снова елку куплю пораньше, Новый год и чудо встречая. После, конечно, таких шикарных дуэтов мне страшновато, но ну, я не только в паре попали, но и по одиночке тоже выступают.